Так, сейчас запишу небольшой обзор на печку-камин. Вот такой. Находится он у нас на даче, на теплой пристройке зимней. На улице уже снег лежит. Полно. Знакомый себе шкаф. Как собирать этот шкаф, смотрите видео. Здесь она у нас не греется. Диван стоит недалеко. Ну, в принципе, безопасно. Здесь тоже холодно. Вот сверху вот все тепло проходит вот здесь. Вот через эти отверстия идет тепло, чувствуется, наверх тянет. Здесь чайник ставим подогреть так, чтобы была вода теплая. Вообще предусмотрена она, должно было предусмотрено, наверное. Так, ручкой открывать. Здесь совсем уже пекло. Но она никак не фиксируется, эта крышка падает постоянно с грохотом. Ну здесь-то вообще можно готовить даже, наверное, на этой поверхности. Здесь у нас пошел дымоход. Упирается в крышу сразу. Вот, с этой стороны отделали такими листами огнебезопасными. Называются они флама. Продаются в Леруа спокойно. На пол тоже их постелили. Вот. Ну что, теперь к минусам. Минусов-то как таковых-то явных нет. В принципе, функцию она свою хорошо выполняет. Греет, когда раскочегарится, дай бог. Вот. Ну, не знаю, как у остальных каминов, но у этого, когда открываешь дверцу, так, сейчас не сильно, вообще пепел в эту сторону летит. Здесь скапливается куча, постоянно подметать приходится. Второе, растопить эту печь там какими-то сырыми дровами невозможно. Это вам нужно много бумаги или картона. Упаковку от этой печи не выкидывайте, картонную, она вам пригодится для растопки. Картон лучший друг этой печки. Вот, но сухими дровами растопить никаких проблем. Или корой хорошо горит. Главное растопить, а потом уже сырые дрова туда нормально заходят и горят уже. Вот, то есть сейчас там уже находятся сырые дрова. Красота такая, даже жить жалко. Из этого можно что-то сделать. Но из неочевидных таких минусов, я уже не знаю, это фирменное может быть. Такое отличие, это вот табличка Теплодар криво прикручена у нас. Не по уровню. И ручка тоже вот это не по уровню. Так, ну еще полчаса прошло. Уже у нас в помещении плюс 20, по влажности показывает уже, в принципе, сухо. Самое главное, что эта печка свою функцию выполняет. Очень хорошо нагревает помещение. Выбирали ее по внешнему виду, что в принципе она и смотрится неплохо, а может даже и хорошо. Так что рекомендую печку. Это не реклама совершенно, абсолютно не реклама. Я даже могу замазать этот значок. Вот. Но если хотите выбрать, выбирайте что-то подобное. В принципе удобно и тепло, и ночью она тоже очень хорошо согревает, сохраняет тепло. Вот по опыту, если это заложить, ну, полностью, допустим, закрыть поддувало, то на всю ночь хватает. Утром встаю, такие угольки лежат. Вот, но в комнате тепло. Так, какую она у нас обогревает комнату? Ну вот если с этого угла посмотреть, то это выглядит вот так помещение. Плюс вот там еще, но второй этаж закрыт, то есть это не считается. Но заявлено вообще, что эта печка должна обогревать 100 квадратных метров. В общем, если у кого-то какие-то вопросы, задавайте в комментариях, я отвечу с удовольствием.